Пиши номер, да? Пиши, конечно. Вообще, блин, дебил какой-то. Ну, тоже хороший, я там раньше ты видел. Нажимал. Не, ну не бич за это. Не, ну согласен, я так что-то переборщил. 926? Щас. 32. Ну, смотрите, могу ли перекинуть куда-нибудь? Напишешь мне по смс. Да, а куда ну, там? Мейл там или контакт, там, не знаю, любой. На почту, да? Там? На почту. Ладно, спасибо. Я не знаю, что делать. Поеду, наверное, что я сейчас ментовшим ждать. Ну, пусть знает, а что тебе не ждать здесь? Да мне по работе спешу. А, ну, блин, хозяин барин, смотри сам. А что там, думаешь, ну, недорого же будет там что-то другое? Не разбираешься? Не, особо не разбираюсь. Ну, блин, ну, десятку, я думаю, выплатит за это. Машина советская. Смотри сам. Ладно, спасибо. Давай, удачи.